год. Австралия, город Сидней. Очередной автобус отошел от остановки. Глядя ему вслед, миссис Бамонт уже начала заметно волноваться. Еще около часа назад с пляжа должны были вернуться ее дети. 9-летняя Джейн, 7-летняя Анна и 4-летний Грант. Спустя еще час с работы вернулся мистер Бамонт, и супруги отправились на поиски. Ни на пляже, ни дома детей не было. К поискам пришлось подключать полицию. Морское побережье прочесали на несколько километров вдоль, но никаких следов не нашли. Люди, отдыхавшие в тот день на пляже, говорили, что дети играли в компании светловолосого мужчины. Так что основной версией стало похищение. Но соседи семейства Бамонт утверждают, что видели детей, идущих в сторону дома, и никого с ними не было. Поисковая операция стала самой масштабной в истории Австралии. Пропавших детей искали даже в Новой Зеландии и на острове Тасмания. Неравнодушные сограждане изо всех уголков страны писали, что видели детей, но их заявления не подтверждались. Родители потеряли всякую надежду. Спустя 2 года супруги Бамонт получили сразу 2 письма. В первом за подписью старшей дочери говорилось, что с детьми все в порядке, а во втором некий человек писал, что готов вернуть детей. Но в указанное место, в указанное время никто не пришел.